Всем привет! Сегодня Евгений Булгаков и Женек Филиппов. Сегодня у нас... Всем привет! С вами снова я, Влада 4. Всем привет! С вами снова я, А4. Тихо ты. Ну сейчас что-то... Давай в этот раз до 4. Ты что это? Да. Уже до 3. Не, давай уже в этот раз этаж поднимемся, хотя прошу тебя. Сейчас я посмотрю, какой лифт. Так, стоп. Никакого. Что, погнали до 4? Не застряем? Нет. Представь, такие застряем. Да не застрянем. С Богом. Ну да? А чё? Я хотела, ну, погнали. Ну, погнали тогда. Чё ж? Погнали. Ты не на тот. Нет, на тот. Он едет сам. Нет, так точно. Прикиньте, тут кнопка сломалась. Пошли-ка лучше не рисковать. Тогда. Или хотя... Нет, погоди-ка. Сейчас попробуем. Женек! Нет, все-таки не буду рисковать. Черт, кнопка сломана. Не тыкай, Женек! Женек, не тыкай. Ладно. Что за магия? Братан, помнишь, кнопка там не работала? На 4? Она на 2 заработала. Потому что вызвал. Так, ладно. Тихо. Тихо. Давай. Сейчас упаду. Ладно. Всем спасибо. С вами был Женек Филиппов и я.